Также чихание вызывается еще и, например, респираторными заболеваниями, вызванными переохлаждением. Или, например, у крыс может быть схожие с людьми респираторные инфекции. То есть, если ваша семья болела какими-нибудь заболеваниями и все чихали и сопливили, а потом начала крыса чихать, скорее всего, вы ее заразили. Также чихание может быть связано с серьезными проблемами дыхательной системы, инфекционными заболеваниями, паразитарными заболеваниями. Очень-очень много различных причин. Но основная из них – это аллергическая реакция.